Меня зовут Барнабас Коллинз. Два века назад поместье Коллинвуд было моим домом. Любовь моя. Но ревнивая ведьма прокляла меня и обрекла на прозябание во мраке. Что ты сделала? На веки вечные. Что это, черт подери? Он идет. Он идет. Ответь мне, житель будущего, какой нынче год? 1972. 1972? Любимый мною Коллинвуд и семья Коллинз. Это еще кто? Я вампир, мадам. Ясно. Он ведь не останется с нами навсегда. Мне он нравится. О, супер! С возвращением домой, Барнабас Коллинз. Когда запрягут лошадей? У нас нет лошадей. У нас «Шевроле». Что за колдовство такое? Явись нам, крошечная певица! Привет, Барнабас, помнишь меня? Твое проклятие превратило меня в это мерзкое существо! Можешь приложить свои прекрасные губки к моему заду и целовать его бесчетно. Я заставлю тебя полюбить меня. Заклинание? Вот этим. Время их не тронуло, они все так же прекрасны. Она это серьезно? Более чем. Если ты не будешь моим, я уничтожу тебя и твою семью. Промахнулся. Я верну семейному бизнесу былое величие. Гори, милый, гори! Сражайся, Барнабас. Сражайся за нас. Я буду биться. Убей меня. Никогда. События приняли прискорбный оборот. Ты что, обкурился? Они пытались опоить меня, милая, но ничего не вышло.